Блин, дрова закончились. О, ты пришел? Да, конечно, садись. Ты еще веточек с собой собрал? Вообще прекрасно. Как так долго мы тебя ждали? Ты что говоришь? А, ты ветки собирал. Вот и поэтому так долго? Ну ничего. В общем, когда катаны, собрались мы здесь не из-за того, что в том прошлом ролике набралось 7 лайков, а из-за того, что мне позавчера приснился очень страшный сон. Сон связан с телевизором. В общем-то, моя сестра и мама ушли в магазин. Ну а я что? Смотрела телевизор. Телевизор новенький. Потом я увидела, как начал подгорать пластик. То есть по краям телевизора начал расплавляться пластик. Такое возможно, я не знаю. В общем-то, телевизор начал гореть. Шо? Нет, ребятки, я пыталась его выключить. Запомню, что это все было во сне. Я пыталась выключить телевизор. Я выключала его. Происходило временное замыкание. Телевизор не выключался. Просто не мог выключиться. Я взяла куртку, свою всеми любимую кошечку и выбежала на улицу. Тогда был дождь. И когда я услышала взрыв, там у меня реально пошла подлива. Телевизор-то был новый. Только вот не выдержал даже секунды. Зашла домой. Вижу там взорванный телек. Слава богу, что это все происходило во сне. Иначе бы я сдохла. Ну, в общем, пора тушить костер. Во дворе вообще-то уже 10 вечера. По-моему, уже всем пора по домам. Я пойду тушить костер, а вы собирайте вещи и в машину. Всех развезу по домам. Иначе маму будут ругаться. Ну, а тех, кто смотрит по экранам, прошу поставить лайк. Как только наберется 3 лайка, выпущу следующие костерные истории. Ну, с вами была Серая. Все, пора тушить костер. Пока.